Кубка игра, как мы и предполагали, всегда бывает чаще всего напряженная. Мы знали, что тырка будет покажет обязательно зубы, будет играть агрессивно. Что с командой второй роли бывает сложно играть. Здесь всегда хорошие футболисты были. И не было никогда, я помню, 20 лет уже больше команда существует всегда. Выера здесь было очень сложно. Сегодня хозяева с 20 минуты где-то почувствовали свою такую уверенность, потому что наши не получалось, у нас быстрый футбол, мяч что-то прилипал сильно к траве, нельзя было быстро играть. Хозяева почувствовали это и начали навязывать потихоньку свою игру играли в простой футбол, били вперед, подбирали. Наши защитники сыграли очень неорганизованно. И полузащита совершенно не сыграла в отборе так, как мы говорили. Поэтому вследствие того начали возникать моменты и нервозность. Нервозность сзади и нервозность впереди. И быстро теряли мячи. Потом хотели взять мяч под контроль, но он не получался, потому что делали все медленно и мало перемещались без мяча. Вито игра подрамнялась и было, видно, что сегодня только везение какой то с команд спасет. Кубковые игры они всегда приходят в таком напряжении и в любой момент может команда второй лиги, первая выиграть выше. Это не раз было, это как бы кубковая закономерность. Ну нам сегодня повезло. Я думаю, что если бы в чемпионате жалко Ахтырку, что потеряла очки, ну, повезение было на нашей стороне, скажем так. И теперь надо ждать жеребьевки от Федерации футбола, которая уже, наверное, сегодня ночью начнет расписывать, а потом скажет что жеребьевка произошла. Я, наверное, поеду на жеребьевку и буду участвовать в процессе, потому что почему нам не сыграть в Террополе, а Полтаве не сыграть в Ахтырке. Мы говорим сейчас политическая обстановка, экономим все. Но в федерации ничего не, они ничего не учитывают, ни не примеряют лига, ничего. Да нам, мы не говорим, что Ахтырка это плохой город или что. Мы уважаем Ахтырку, команду и город, но это далеко сегодня, 800 километров. Поезд, автобус, сейчас до Андроводского и Полтава до Тернополя, а мы же рядом, или там у людей вообще не, чем они думают, непонятно. Это убивает. А я уже готовлюсь к тому, думаю, если мы выпьем, значит мы будем, наверное, ехать куда-то этот усть каменогорск Хабаровск, если бы была СССР, мы полетели бы туда. При нашей федерации. Все. Пожалуйста, вопросы. Виталий Владимирович, скажите, пожалуйста, после первого тайма, когда актерское нападение не особо беспокоило защиту Волыни, ожидали бы, что такой второй танк горячий? Ожидал, я ожидал еще до игры, что наши где-то спасуют и будут ответственность игровую переносить друг на друга, а лидера не нашлось. Игру, которую немножко регулировал у нас Бабенко, получил сотрясение мозга и вышел со строя, игра у нас разладилась, не было организатора. впереди мяч перестал цепляться, очень... Я дал сегодня некоторым игрокам, доверил игру, оставил дома ряд игроков, но они полностью подтвердили то мое сомнение в их возможностях, что сегодня пришлось пережить из-за того, что мы потеряли преимущество игровое и разницу в классе. она потом пропала. Поэтому как бы мы проэкспериментировали, теперь я знаю, кому доверять, кому нет. Хотя лидеры травмированы. Ну но... такая ситуация. Ответственность как бы лидера никого не нашелся. Виталий Владимирович, у вас такая батьковская вы могли периодично створить соображение, что они ненавидят по всей вымогливости вашей, лякается. Может так и будет Нет. Нет? Они не могут. Футболист, у которого есть характер, но характер не влияет. У меня же не только они были. Были футболисты и разного уровня, такой как Сачко, например, что он на него влияло. Он делал свою работу, потому что это мужик, он знает, что требования для того, как на любом рабочем месте, Человек, если не выполняет, его надо подгонять, его надо иногда заставлять. Если я усяду на скамейку, то они у меня станут вообще. И футболисты видите, нет характера. Есть у некоторых футболистов, вы видели, кто характер имеет, Синий, Капитан команды, видели, он бился, он на опережение играл, вверху выиграл, в подкатах, все. Ну, остальные бегали кругами, как бы, все зависит. На него не влияет. Он у меня уже лет 7 играет. И что на него влияет? Тот, кто вытягивает, имеет характер сопротивляемый. она со мной погрызется, я его похвалю. Но на поле покажет, что он может. А тетя муть, а он будет вот так плавать и в жизни, и на футболе, и все. Кому еще повезет контракт. Еще есть вопросы? Быстрый голову. Сыграл какую-нибудь роль в игре. Конечно. В футболе бывает так, если ты забиваешь перегол, или команда начинает рассыпаться, идет вперед, оголяет тылы, можно забить 2-3. Или команда потом теряет, и игра становится нервной, такой, неаккуратной. И каждый считает, что можно не доработать, потому что есть какое-то преимущество. И чаще всего в моей карьере игра ломалась от забитого гола. Вдохновение есть. Хороших футболистов это наоборот раскрепощение, импровизация, какой-то запас. А игроком, который слабая психика, они будут доигрывать. И пусть тот, пусть этот, мы уже ведем, и почти 90 минут прошло уже. Когда их надо отыграть. И они не играют, они просто бегают, балуются. Нет вопросов. Опасно. Первый гол очень опасно. Хотя на ну, первых минутах. Хотя видели вчера атлетика, забили на третьей минуте играли здорово всю. Спасибо.